Что делать, если беговое полотно беговой дорожки сместилось очень сильно в левую сторону, так что справа образовался большой зазор, слева его нет, и при работе беговой дорожки издается скрежет, звук, который исходит от того, что беговое полотно трется о боковушке, о бортике самой рамы. Данная ситуация требует немедленного отключения беговой дорожки, то есть использовать ее нельзя, пока проблема не будет устранена. Теперь, что нужно, чтобы устранить эту проблему? Во-первых, необходимо взять вот такой шестигранный ключ, засовываем его в левый бортик, вот так вот, и если беговое полотно у нас смещено влево, то есть зазор у нас справа, то мы поворачиваем этот ключ на один оборот по часовой стрелке, то есть направо. Пусть он также остается всунутым. Потом вручную мы берем, кладем руку и на себя, вот так вот, на себя тянем. Тянем и пытаемся вручную чуть-чуть сместить беговое полотно, чтобы оно не касалось вот того края бортика. Вот еще раз. Вот видим, здесь зазор стал меньше. Здесь, в принципе, вот мы видим краешек бортика, ничего не касается, все хорошо. Теперь беговую дорожку нужно включать. Можем включить сразу километров на 9 в час. И смотрим. Беговое полотно, как мы видим, остается вот в таком положении. Чуть-чуть оно выровнялось вправо, потому что уже скрипа мы не слышим. Но все еще остается небольшой зазор справа. Что нам нужно сделать, чтобы точно отрегулировать беговое полотно? Если беговое полотно все еще смещено чуть-чуть в левую сторону, то мы поворачиваем ключ направо, примерно на полоборота. И наблюдаем за беговой дорожкой. Все это можно делать во время движения беговой дорожки. Вот мы видим то, что чуть-чуть сокращается расстояние справа, зазорчик. Ну и соответственно вот здесь вот тоже уже появляется небольшой зазор. Все еще здесь чуть-чуть побольше. Если полотно недостаточно ровно, мы можем еще чуть-чуть вот так вот направо его отрегулировать. Смотрим. Видим, что сейчас все ровно. И справа, и слева одинаковые размерчики зазоров. Если же наоборот, беговое полотно сильно сместилось в правую сторону, вот сейчас покажу. То есть, если получилось, что вот здесь вот теперь зазор меньше, чем здесь, то, соответственно, мы берем и поворачиваем наоборот влево против часовой стрелки. И беговая дорожка у нас сместится влево. То есть правило очень простое. Если мы хотим, чтобы беговое полотно сместилось вправо, мы поворачиваем этот ключ, который всунут в левую часть, направо. Если мы хотим, чтобы сместилось влево, то поворачиваем, соответственно, налево. Все это делаем во время движения беговой дорожки. Все.